Одразу два комплекти медалей Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги привезли в рідне місто вихованця Одеської з «Дюсшор-2». Дівчата 2000 року народження під керівництвом тренера Лідії Канслер взяли участь у фіналі чотирьох своєї вікової категорії. Ігри проходили 15 та 16 травня у спорткомплексі Київського спортивного ліцею інтернату. У півфіналі одеситки поступилися господаркам майданчику дівчатам із столичного Кслі Тімску. З рахунком 41-67. у матчі за третє місце. Підопічні лідії канслер перемогли одноліток з Дніпропетровську з рахунком 63-44 і вибороли бронзові медалі. «Вюбл». чемпіоном став столичник Слід Тім Скуф, який у вирішальній зустрічі переграв Бердянську Дю США з рахунком 68-63. Фінал пройшов неплохо. В общем-то но ми були націлені на перше місце і тільки на перше. Вот. Но в связи с тем, что мы не могли полноценно готовиться в последнее время, поэтому мы занялись третье место. Это минимум, который мы должны были занять. Но мы очень, конечно, все расстроены. Мы планировали только первое. Девочки готовы к нему были. И весь сезон это показывал. Команд сильнее нас в Украине нет. Турнир был очень хороший. Мы старались играть, ну, хорошо играть. Но мы первую вы проиграли, так получилось. Но на втором мы собрались и выиграли, заняли третье место. Первую игру мы, мы сыграли. Мы не опробовали зал, нам было очень тяжело. во первых, когда мы зашли, нам, нас очень переполняло волнением. Вот наверное из-за этого мы проиграли первую игру. Но потом мы настроились и заняли третье место. Не хватило. но ну, трудно сказать чего конкретно. Много факторов. Ну функциональной, наверное, подготовки. Не знаю, не знаю. Я еще анализирую это. Точно сказать не могу. Точно вам могу сказать, что если мы играли месяц назад, мы бы стали чемпионами. И в Одессе, тем более. Планировалось в Одессе, да. Но даже дело не в этом. Просто финал э, 3-4 раза переносился. Переносились сроки, переносились города. Из-за этого мы были в нервозной обстановке и поэтому не могли настроиться окончательно на вот, эти, на вот этот финал. Что вы можете сказать о своей команде? Может, кого-то особенно выделить? Своей командой я горжусь. Они сделали все, что могли, играли прекрасно. Гуменюк Вероника впервые показала уже зрелый настоящий баскетбол, а я от нее жду многого. Проявили себя, как всегда, хорошо лидеры Аня Сугак, Диана Ящук, Лиза Апанович, Даша Бутолина. Девочки, девочки делали все, что могли, у меня к ним претензий нет. Есть некоторые претензии к себе. Что тебе дают занятия в США 2 и как ты вообще оцениваешь обстановку и атмосферу в коллективе команды? Мне, конечно, это дает здоровье, дает самых лучших в мире подруг, которые меня поддерживают в любую минуту, когда мне смешно и когда мне хочется плакать. Спорт не мешает учиться в школе? Нет, мы совмещаем тренировки и учебу. Сначала мы идем утром на тренировку, потом в школу, а потом опять на тренировку. Команда хлопчиків 2002 року народження, яку тренує Дмитро Шаламов, взяла участь у матчах фінальної вісімки першості «Вюбл». Турнір пройшов у Черкасах з 17 по 19 травня. У перший день юні одесити виграли в Харківської Дюсиша рекорд з рахунком 89-41. У півфіналі підопічні Дмитра Шаламова поступилися команді Донецьк-Авангард з Дружківки з рахунком 56-65. Та все ж хлопці зі здюшордва зі. Зібралися з духом та у завершальний день турніру в боротьбі за третє місце з рахунком 61-52 здолали господарів майданчику команду черкаські мавпи. У результаті підопічні Дмитра Шаламова здобули бронзові медалі «Вюбл» у віковій категорії 2002 року народження. А чемпіоном тут став Донецьк авангард з дружківки. В первую очередь, конечно, хочется поблагодарить и руководство и клуба, и школы, детей и родителей, которые дали нам возможность в такое сложное время доиграть этот чемпионат и расставить точки над И. Чемпионат оказался немножко смазанным, не таким, как мы планировали в начале года. До ноября мы доиграли все наши игры. И потом, конечно, все в стране остановилось. Готовиться и вариться в своем собственном соку – это очень сложно, и мы увидели это в финале. Не хватило подготовки качественной, хорошей соперников, спарингов, игр, поездок. Многие дети на финальном туре психологически были не готовы играть. Но в целом точки стоят. Третье место в этом году можно было лучше, но вот так вот. Ну, несколько слов о своей команде, может кого-то выделить особенно. Все ребята молодцы, в команде много, много человек, 20. Очень жалко, что не получилось всех взять в эту поездку, хотя все готовились. Молодцы, команда – это команда. Отмечу, конечно, двух братьев Соловьев, которые помогли и внесли максимальный вклад в победу этой команды Дима Соловей травмировался в начале первой игры и, к сожалению, не смог нам помочь в полуфинальной игре. Его не хватило. Я думаю, мы бы играли бы за места гораздо более высшего достоинства. Но когда нету лидера, появляются другие ребята, которые берут на себя долю какой-то ответственности и помогают команде двигаться дальше. Я. Вот, Максим, Максим Стоянов, мальчик, который тренируется с командой 2001 года, попытался взять на свои плечи груз этой ответственности. Что-то получалось, что-то нет, но в любом случае это очень хороший опыт для него и для всех ребят. Турнир проходил очень хорошо, мы выиграли, мы заняли третье место, эмоции были очень хорошие, команда играла очень хорошо, отлично. Ну, как сказать, все было хорошо и отлично. Чего не хватило, чтобы стать первыми? Ну, у нас не хватило, у нас один э, капитан травмировался, и у нас не получилось занять первое место. Мы проиграли одну игру на 9 очков в Донецку. Но все равно, наверное, порадовались, когда выиграли бронзовые медали, да? Конечно. Мы были на эмоциях и все радовались, что мы выиграли третье место у Черкас. Вже найближчими днями у Южному стартує ще один турнір «Вюбл». цього разу серед хлопців 2001 року народження. Вісім найсильніших команд почнуть ігри з чвертьфіналу 27 травня і завершать фінальними стиковими матчами 29-го. Відзначимо, що у цьому турнірі візьмуть участь одразу дві команди з Одещини: Южний Хімік та Одеська зюшор-2».